Положил колеса. Мы будем разжигать. Вот здесь старые покрышки. Вот здесь бензин с соляркой перемешанный. Там чуть-чуть его вообще. Чисто на поджог. И в принципе все. Друзья, всем привет! Вы на канале Будни деревенщины в Сибири. Меня зовут Азамат. В общем, ситуация такая. В данный момент еду в Деляну, в которой я пилил дрова. Буду сжигать сучки. Сейчас снег уже лег, уже не так пожароопасно, так сказать. Меньше рисков возникновения пожара. Поеду сейчас, будете наблюдать. Ну, кто хочет, может наблюдать за этим. Здесь дорога накатанная. Видно, что ездят трактора. Неужели еще Деляну не выбили? С трассы что-то не посмотрел. В общем, приехал в Деляну спиливать сучки. Кучи мои гораздо возросли. И тут работает совхоз, в общем, пилит Деляну тоже. Очень-очень много кубов, не стал спрашивать. Тут забуксовала тэшка. Тракториста знаю. Сейчас приедет еще один трактор. Будет вытягивать его. Постараюсь заснять все это. Так, друзья, тут тэшки вон садятся. А я бы на газели здесь прилип бы по самую раму. Я вот из-за этой грязи сюда не стал суваться. Таскал все на руках, на себе. Можете перейти там в плейлисты про заготовку дров, посмотреть, кому будет интересно. Нынче вот такой вот год выдался, что пришлось вручную все. Смотрите, вот до глины дорыло. Колеса залезались совсем уже. Сейчас приедет, вытащит его. Тут еще снег, зараза, пошел. Колеса все в глине. Поддоном на земле аж, по-моему. Сейчас попрешь. Паша, привет! Не надо никуда выкладывать, не надо. Как не надо? Надо же запечатлеть этот момент. Но. Я что, зря в Деляну приехал? Просто ветки жечь. Вот и все. Хотел на газельке вытянуть. Жалко газельку марать. О, колея.
Это понимаю, ребята работают. А я тут руками все таскал. Лесовоз стоит. Две тэшки, один вытягивает, ну а другой, в общем, оба они вытягивают вот так вот. Интересно, попал прям вообще вовремя. Одел ватники, новые свои уги, ну не уги, бурки. А там стоит, уже он отцепляет бревна. С одной стороны подцепляет, а с другой стороны отцепляет. Вообще здорово, да? По-любому вы тоже бы так хотели бы заготавливать дрова. А пильщики уехали. Сейчас покажу, тут будка стоит. В общем, должен приехать кировец с лопатой. Ой, с лопатой, с вилами. И он мне две мои кучки сделает в одну кучку. Я ее буду поджигать. Я, конечно, не Литвин. И это не Мерседес. Но зрелище будет тоже красивым. Кучки вообще возросли. Здоровенные стали. Вот одна кучка. Вот она, вторая кучка. Но тут есть вообще здоровенные. Вот это, допустим. Вон там тоже. Хоть бы на меня не наехал. Серега, привет! Че, надо помочь мне? Надо вон там кучку. Вон ту кучку. Вон ту маленькую. Положить на большую. Толкаешься? А? Ну, толкану. Я ее подожгу. Вовремя я приехал в Беляну. А вы же не надолго? Да? Ну я не буду ради этого каждый день приезжать сюда. А? Еще убирать? Сейчас как раз уже не так копаться. Снег. Кондер стоит, да? Да. Ну-ка. Что, я там? А? Да. Тебе кучу не получится. Да, ну за этой кучей, которая. Вон она. Вот тут вагончик такой вот. Попал я вовремя на обед. Сейчас здесь покушаю. Серега, надо было сказать, чтобы кружку. Это кран. Вот здесь вот воду набирают. Бочку. На телеге стоит. Ну и так руки помыть там. Закрылся, не хочет меня пускать. Аккуратней, Сережа. Так, что нам Бог послал? Так, колбаску я люблю. Сосисочки тоже люблю. Конфеты. Пакет порвал, ёба. Да. А где кружка, спрашивает?
Он в бардачке. В бардачке. А бардачок где? На панели с левой стороны. Там развяжи веревку. Котлетки со свининкой тоже люблю. Соединяйся, что-то. А тут печечка стоит. Буржуйка. Самый плюс, за дровами далеко не надо ходить. Дрова кругом. Сейчас, в общем, вот эту кучку сюда подтянем. Ну, подтянет. Потом подымет мне маленько. И я положу туда покрышки. И начну поджигать. Должно получиться. Жара конкретная здесь. И куча здоровенная. Стою на расстоянии, наверное, где-то 15 метров. Жара, как в бане. Главное это все контролировать. Потому что гореть здесь еще и гореть. Кому понравилось это видео, не забывайте ставить лайк.
Как можете заметить, большая часть кучи уже сожжена. Но сейчас будет самая мекина. Там и пеньки, там и чурки, все вот это вот. Поэтому будем ждать, когда оно все догорит до конца. Ну и также нужно контролировать ситуацию, не забывать об этом. Потому что позади нее уже трава, лес. Может пойти дальше. Когда нечего будет выпиливать работягам. Все сгорит. В общем, ребята, день прошел на славу. Сейчас закончу это, поеду домой и опять управляться. Куча становится все меньше и меньше. По краям остались еще сучки. Сейчас буду их подкидывать. Жарко подходить вообще, аж обжигает всего. Вторая тэшка тоже Т-150 забуксовала. Вытащили ее. Смотрите, сколько лисин. За раз можно делян 10 кубов, наверное, вывести. Сейчас второй поедет цепляться. А, этот здесь будет цепляться. Все бегают, все суетятся. Дядя Витя, что сюда тоже будет ставить, да, сейчас? Я вон слежу за костром. Давай. Как не? Ну. Как ты поедешь? Это болтается. Хуйня.
А, бревно обвалилось, вон, видишь? Паша думает, а ты, скотина, хочешь под низ и запихать, что ли? Вот и все. Была кучка, теперь ее уже нет. Все тлеет, догорает. Пора собираться домой уже. Кубов 15, наверное, нагрузил, да? Ужас. Так, друзья, спасибо, кто посмотрел это видео. Не забываем ставить лайки, также подписываться. Ну и, конечно, чтобы своевременно вы могли увидеть видео вышедшее, не забывайте нажимать кнопку колокольчика. Ну а я уже буду закругляться. Я уже задубел, костра нету уже такого, уже холодно. Я свои кальсоны уже снял, стою вон. Поэтому как-то так. Ну, обломили висящее бревно. Пришел, а наш Кинг-Конг залез в ясли. Вот 5 секунд назад он вообще лежал там, говел. Сейчас встал. Испугался, видать, моего разговора. Здесь вот у нас Марта лежит, Гаврюша, Игорек. Там коровы стоят. А вот этот должен тип стоять между ними. Но он залез туда. Ой, негоже это, ой, Кинг-Конг. Конечно, там хорошо, тепло, еще и сонный весь. Разбудил его, видите ли. Ладно, надо будет его как-то сейчас вытаскивать оттуда. А чтобы его вытащить, надо всех поднять. Видишь, Косипор. Тебя бы наказать бы за это. Все лежали спокойно. Отдыхали. А за тебя сейчас надо будет всех поднимать. Ладно. Спасибо. Если посмотрели это видео. Ну и, конечно же, подписывайтесь на мой канал. Уверяю вас, будет много чего интересного. Я хоть новичок в этом деле, но буду учиться. Если что-то не так, подсказывайте, может быть, кто поопытнее. А я буду перенимать ваши советы, так сказать. Для того и создан видеохостинг. Что-то узнавать, чему-то учиться. Так что всем спасибо за просмотр. Всем пока.